когда попадают журналисты в плен в таких конфликтах, ну не заканчиваются тем, что пленник может спокойно откуда-то выйти. В Чечне а, в ямы да, садили. Да, значит тот в чем вас был. У вас как? Это все произошло? Значит, они во-первых, они как бы говорили мне, что ну там такая была история, вот если читали, там я писала, я говорила. То есть сначала первые два дня я была у тех, кто меня собственно, и похитил, а потом меня забрали другие люди, которые говорили, вот эти вот первые тебя убить хотят, а мы тебя прячем, мы тебя спасаем. То есть естественно, если они меня спасают они мне там цепь на ногу ставить не должны, да? То есть это, во-первых, во-вторых, даже вот по переговорам как бы звучала такая фраза, что у них опыта нет. То есть вот сейчас... То есть, вот... Это не профессиональные похитители Конечно, людей? Конечно, да, да, да. То есть это как бы это... Люди, они в принципе у них обычно, как бы они просто там каких-то сирийцев ловят, да, то есть за достаточно небольшую сумму они их отпускают. То есть моего водителя, я слышала, где-то за 15 тысяч долларов отпустили. Вот. То есть они мне сказали, что водитель убит, чтобы я боялась, да. Вот. Но по каким-то признакам я потом в итоге я начала понимать, что меня дурят. То есть угрозы были? Угрозы нет. Они говорили, что вот те тебе угрожают, а мы тебя прячем, мы хорошие. Tchau,